Я уже попробую подвести основные итоги. Если говорить про средний уровень раскрытия информации, то он составил 57,19%. Это хуже, чем в прошлом году. И, в принципе, мы считаем, что вот мы сейчас стали свидетелями как раз остановки, наблюдавшейся ранее, позитивной тенденции и постепенного улучшения степени прозрачности банковской системы. То есть из года в год по чуть-чуть средний показатель рос, правда, если это говорить, наверное, в периоде там, вот последних, может быть, 4-5 лет, потому что если брать более широкий период времени, я думаю, может быть, Виктор Стеценко про это вспомнит, у нас после 2008 года тоже было некоторое проседание. Собственно, кризис там, объективно, наверное, часто приводит к тому, что вопросы прозрачности у банков отходят на второй план, и прозрачность в системе несколько падает. Ну есть показатели минимального и максимального уровня раскрытия. Вы можете увидеть на, это на слайде. И до сих пор мы считаем, что уровень прозрачности банковской системы Украины 57%, 58% это недостаточно высокий по международным стандартам. До сих пор не сложилась полноценная качественная практика раскрытия информации банками. Только отдельные финансовые учреждения действительно системно работают над тем, чтобы пытаться сделать себя прозрачными. Следующий слайд. Это уровень раскрытия информации по трем блокам озвученным. Структура собственности и корпоративное управление традиционно чуть лучше раскрывается информация и чуть хуже по следующим двум блокам. Давайте следующий слайд. Я упомяну об отличительных чертах банков-лидеров. Чем они отличаются от, скажем, средних банков или от тех, кто раскрывает информацию плохо, только обязательную информацию. Такие банки, как раз, как правило, раскрывают все-таки информацию о связанных компаниях. Эту информацию можно найти на их сайтах. И об операциях с ними пока, скажем так, Практики практически нет, чтобы на сайтах банков была информация подробная об операциях со связанными лицами, но в годовых отчетах банки по-разному подходят к подготовке годовых отчетов. В некоторых случаях банки более подробную информацию раскрывают именно в годовом отчете, который тоже, как правило, публично доступен на сайте банка. Единственное, что эту информацию в этом отчете нужно еще найти.